Ну что, привет, дорогие подписчики и зрители канала Азбука Форд. Сегодня мы в прямом эфире 5 декабря 2016. Ну и с вами Антон, Sprint Auto. Отвечаем, как всегда, на ваши вопросы. Вопросы местами сгруппированы по теме, местами случайные. На некоторые вопросы есть хорошие ответы, на некоторые вопросы, к сожалению, как всегда, нет, но зачитаем все, что у нас по списку. Здравствуйте, Ford Focus 3, 1.6 МКПП. После замены сцепления корзина-маховик на холостых появилась вибрация. В чем может быть проблема? Грешу на неправильную центровку. Ну, смотрите, в сцеплении на механической коробке отцентрировать неправильно ничего нельзя. Там все центрируется однозначно само. Но что может быть? Возможно, что-то попало под маховик, а там достаточно маленькой песчинки, там соринки, в общем, куска там окалины какой-нибудь там случайно туда попавший. Поэтому надо бы вам проверить вот этот момент. Больше как бы ничего тут не скажешь. Немножко по подвеске, как всегда. Доброго времени суток. Опустились руки искать стук. Последняя надежда на вас. При проезде по асфальту при скорости больше 50-60 глухой стук в передней подвеске. На остальных неровностях все тихо. На рулевой рейке небольшой люфт. Дальше большой список того, что там меняли, не меняли. Подрамник там в том числе протянули. Ездили к официалам, ничего не нашли. Понимаю, что удаленно сложно сказать. Надеюсь, подскажете, куда копать. Большое заранее спасибо за ответ, спасибо за ваше видео. Спасибо вам, что смотрите. Ну да, конечно, удаленно сказать очень сложно. И вот именно что подсказать, куда копать. Когда нам копать уже никуда больше не остается в подвеске, а стук тем не менее реально есть, мы всегда проверяем крепеж стоек передних амортизаторов, то есть самих стоек, и самое главное, затяжку штока. Потому что бывает не докручивают, бывает откручивается само. Вот именно как направление проверяйте. Дальше похожие тоже вопросы. Здравствуйте, Антон, у меня второй фокус. Появился стук с левой стороны, сказали рейка, сделали, стук остался, еще там что там поменял, много чего. Подскажите, какая еще причина может быть? Может быть проблема в стойках амортизатора. Вот еще раз, смотрите, когда ничего не остается другого, хотя бы попробуем, да, это можно сделать на машине, то есть держим шестигранником и пытаемся затянуть гайку центральную на штоке. И еще вопрос тоже по этой же теме. Фокс 2, рестайл 11 год. Вопрос по работе амортизаторов на отбой. Происходит стук при попадании колеса в яму. Существует ли разница в длине штока оригинальных амортизаторов и аналогов, Каябы, Сакс и прочее? Речь об обычных амортизаторах, не заниженных. Соответственно, высота стандартной пружины может ли привести к стуку в амортизаторе на отбой? Но пружины, конечно, нет. А по поводу амортизаторов, вы знаете, как ни странно, да, у разных производителей не оригинала длина штока действительно реально может отличаться. Вот я с этим сталкивался. И у кого-то, вот мне сейчас трудно сказать на память, мне что-то кажется, что у Манрова, по-моему, шток короче, чем у остальных. Соответственно, на полный ход он разжимается чуть меньше, чем остальные амортизаторы. Может ли быть это причиной вашего стука? Не факт. Но, тем не менее, да, штоки разные. Ну что, пошел у нас, как всегда, PowerShift. Третий фокус, PowerShift, пробег 112. На четных передачах при ускорении до 2000 идет вибрация, потом пропадает. На малом газу все нормально. На нечетных передачах проблем нет. Меняли комплект сцепления, есть вибрации на холостых, но это, скорее всего, подушка. Ну, что я могу сказать? Да, я сам неоднократно говорил про ряды, четные и нечетные, что это два разных сцепления. Но тут дело может быть не только в самом сцеплении все-таки, но еще и в регулировке подвода. Вот в таких случаях, ну, бывает, надо попробовать сделать адаптацию. И может быть даже не одну. У нас был один случай, когда ну, мы точно знали, что там хорошее сцепление стоит, свежее.
И вот после третьей или четвертой адаптации она наконец поехала без вот этого вот. Ну, пробуйте. Другого вам все равно ничего не остается. Не менять же заново опять там все за там адские тысячи. Пробуйте. Сделайте несколько адаптаций. Здравствуйте. Третий фокус. Двушка PowerShift. Есть ли разница в PowerShift'ах у мотора 1.6 и 2.0? Или они одинаковые? Если есть, то чем отличаются и надежнее ли у двухлитрового мотора? Вопрос хороший, потому что периодически такое возникает действительно. Разница там в железке есть наверняка, потому что у них разные ряды. У двушки и у 1.6. Как минимум главная передача отличается. Но TCM и сцепления одинаковые у всех третьих фокусов с сухим PowerShift'ом. Так что усилений никаких у двушки, в общем-то, в этом смысле нет. Ничем она не отличается. Третий рестайл. Механика. На скорости... вот тоже два вопроса похожи. На скорости медленно набирает обороты. Немного, как будто не тянет. Дроссель чистили, свечи меняли. Ошибок нет, чек не горит. Катализатор удален, но это не суть. Подскажите, что делать. И похожий вопрос. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, Focus 2, 8 год. 1.6, при резком нажатии на педаль газа туба набирает обороты. Если плавно нажимаешь, идет как надо. В чем может быть причина? Менял топливный насос, дроссельную заслонку, но эффекта никакого. Здесь надо бы, во-первых, надо определиться, вам кажется, или проблема действительно есть. Потому что часто бывает так, что люди приезжают, просят меня покататься, посмотреть, вот там жалоба, вот там не нравится, вот не едет. Я сажусь, еду, все как у остальных. Так что вопрос субъективности и мнительности здесь тоже никто не отменял. Но если вы 100% уверены, что что-то не так, то давайте, значит, вот мы что еще раз повторим. Что у нас не показывает самодиагностика? То есть то, что не отражается в кодах неисправности. И вообще не видно через сканер. Не видно трех вещей. Не видно давления топлива, не видно компрессии и не видно небольшой ошибки в газораспределении. То есть, когда ошибка большая, там на несколько зубов, то по рассинхрону датчиков он понимает, что там явно что-то не слава богу. Когда ошибка на зуб, на 2, на 1,5, он этого не видит. Но на езде это, тем не менее, сказывается. Поэтому, если вы точно уверены, что проблема такая есть, то проверять надо всего 3 вещи. Либо это что-то неизвестное, что надо ждать более четких проявлений и вообще из разряда, что-то там из ряда вон выходящего. То есть проверять топливо, проверять компрессию и, если уж совсем никуда ничего, проверять фазы. Здравствуйте, Антон. Рестайлинг, второй фокус, рестайлинг 1.6, 115 сил. Поменял фильтра масла, заменил свечи, был ремонт щитка прибора. Вопрос вот в чем. Машина стоит во дворе, на холоде, заводится нормально. На работе ставлю в теплый гараж, при заводке вечером в гараже пишет неисправен двигатель, скачет обороты. Скидываю клемму с аккумулятора на секунду, все приходит в норму. Из-за чего такое может быть? Понимаю, что тема избитая, не такая уж она избитая, но я скажу вам так. Здесь два момента. Момент первый. Пишет неисправен двигатель, значит надо читать. Если что-то написал, значит какие-то есть коды. Если коды есть, то грех не посмотреть какие, и хотя бы там, так сказать, посмотреть, что у него не так. Во-вторых, вот ваши условия, говорит, на холоде нормально, а в тепле, в холодное время, значит, плохо. О чем это говорит? О том, что где-то что-то тает, и где-то вода конденсируется. Может быть в колодцах свечных, может быть еще где-то там, связанное с высоковольтками, может быть в разъемах каких-то. То есть вот по такой логике надо действовать, искать, где у вас в этом теплом помещении концентрируется влага и почему происходит эта проблема. И вот тоже похож такой вопрос. 1.6, третий PowerShift. При температуре на улице ниже нуля никаких проблем, но если тепло начинает дергаться, значит на старте первая, вторая передача. То ли сцепление, то ли блок TCM. Значит, во-первых, надо читать. Если ничего нету, то, значит, может быть, высоковольтку надо тоже смотреть. Если есть, то смотреть, что блок TCM, да, может. Блоки TCM, они как раз из-за этого выходят из строя. Из-за того, что там очень непродуманная система, так сказать, то есть вода там конденсируется, но там ни дренажей, ничего нет, вентиляции нет. В итоге они гниют, эти TCM. Мы не раз вскрывали испорченные и находили там просто ржавое безумие, что называется, там на контактах. Так что может быть TCM, но может быть это какая-то другая, так сказать, проблема с влажностью и контактами. Добрый день, Focus 3, 105 сил, механика. Два вопроса. Вопрос первый. Поменял насос Гура и бачок. Через полгода начал подкусывать руль.
при развороте на месте. Если добавить оборотов, то работает нормально. Что может быть? Значит, давайте уточним. Если у вас подкусывает, просто не усиливает, притом во всех положениях руля, а при добавлении газа начинает усиливать, ну, это ничем, кроме как проблемами с насосом, не объяснишь. Это точно не рейка. То есть не хватает у вас давления на холостых. Ну, что делать? Возможно, не самый удачный насос попался там. Что-то такое. Ну, как минимум промыть для начала, но, скорее всего, придете опять к замене насоса. А вот если у вас подкусывает только в каком-то одном положении рейки, независимо от оборотов, то это вопрос однозначно к рейке или к рулевому валу. Но мне кажется, что у вас первый случай, судя по тому, как вы сами тут рассказали. Второй вопрос. Иногда при включении задней передачи она немного недовключается. Отпуская немного сцепления, и только тогда как бы доталкивается. Похожий тоже вопрос. А задняя передача хрустит, иногда вылетает. Нормально ли это для третьего фокуса 1.6? Ну, как я уже неоднократно говорил, на EB5 коробке задние не синхронизированы. Поэтому для нее, в принципе, нормально включаться с хрустом иногда. Ну, и если вот у вас вот такие эффекты, это просто в какой-то степени износ самой шестерни, но, скорее всего, она доездит до конца срока эксплуатации этого автомобиля, еще эта коробка. Ну, будем считать, что это вариант нормы. И вот еще про коробку тоже вопрос. Пожалуйста, много очень восклицательных знаков. Помогите, пожалуйста, не оставляйте без внимания. Гудело где-то при выжиме сцепления пропадало. Приговорили к замене подшипников в коробке. Поменяли, гул не пропал. Масло тоже новое. Корзину с диском тоже поменял. Выжимной тоже. В чем дело тогда? Простая логика. Если у вас шум есть, на нейтрале, на месте, нажимаете сцепление, пропадает, что происходит? Уже не раз я это тоже рассказывал. Перестает крутиться первичный вал у коробки. Если у вас этот эффект пропадает, значит все равно, то есть в смысле эффект этот остался после ремонта, ну значит так поменяли. Потому что, что тут еще сказать? У вас, когда машина стоит, работает на холостых, на нейтрале, у вас первичный вал крутится, вы на сцепление нажали, он крутиться перестал. Звук пропал. Значит, куда смотреть, кроме как туда? Больше ничего там в принципе нет. То есть, ну, без вариантов. Так. И вот еще был вопрос тоже. Заметил очень сильную вибрацию двигателя, если трогать сам двигатель. В салон не передается, подскажи, что с этим делать. Ничего не делать. Не передается в салон, значит все нормально. Не мешайте автомобилю работать. Рядная четверка не может работать как рядная двенашка или там даже хотя бы V-образная шестерка. Все равно вибрации есть, тем более современные двигатели, они к этому склонны, с короткими поршнями, так что не переживайте.